Всем привет! Я вам сегодня расскажу, как сделать коры волосы без ножниц. Первым делом я уже помыла и полотенце сняла. Второе. Надо расчесать волосы. Сначала кончики волос. Потом уже

Извините, сейчас быстро. Влучись такой увлажняющий крем. Вот такую вот капельку, вы видите, что я не взяла его. И наношу вот так вот на волосах. волосы так увлажняются от этого крема. И вот все, смотрите, какой у нас результат. Мы сделали ск... сделались кары. Всем пока. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами Катя.